Приветствую, дорогие друзья! Как и всегда, вы на канале Realistic PES. Пришло время вновь поговорить о геймплее, поскольку последнее обновление привнесло с собой некоторые изменения в игровой процесс, после чего в комьюнити снова поднялась буча. Изменилось ли что-нибудь, изменилось ли в лучшую сторону, или же, как всегда, в худшую. И в рамках сегодняшнего ролика предлагаю разобраться с этим поподробнее, обсудить, насколько сильно изменилось впечатление от игрового процесса после обновления, и изменилось ли оно опять же в лучшую сторону, или же наоборот в худшую. Сегодня и постараемся разобраться. Свое же впечатление пишите в комментариях под этим роликом, поддерживайте его своим лайком, ну и подписывайтесь на этот канал, если находитесь здесь впервые. Скорее всего, данный ролик не будет конкретно посвящен всем позициям, которые расписали разработчики в своем пресс-релизе, потому что, по сути, все эти изменения, они небольшие, так сказать, локальные. В глобальном смысле они на игровой процесс никак не влияют. Тут скорее будет общее впечатление от геймплея, ну и в целом мои личные замечания после как раз-таки обновления, что стоит делать, а что не стоит делать, так сказать. И начну я как раз-таки с последнего, а именно с того, что не стоит играть в eFootball сразу же в тот же день после обновления, то есть не стоит заходить в игру в четверг, когда происходит наиболее глобальное обновление, поскольку именно в этот самый день происходит квинтэссенция всего того дерьма, что присутствует в игре. То есть, не поймите меня неправильно, геймплей вроде неплохой, но именно в этот день убивается всякий баланс в игре. Простой пример: до четверга у меня была победная серия из 5-4 матчей, то есть, опять же, там были ничьи и победы, ни одного поражения. После этого обновления баланс начал прыгать туда-сюда, и опять же, не то, что соперники были бы лучше меня, в принципе, и составы были равны, но что у соперника залетала дура, что у меня. То есть такая ситуация, что везет не кому-то конкретному, то есть баланс прыгает от игрока к игроку. Забиваю дуру я, потом забивают дуру мне, и мы по сути расходимся ничьей, это в лучшем случае. И в целом именно в этот самый день заметно, как баланс отдает предпочтение конкретному игроку, и ты по сути чувствуешь себя в каких-то неравных условиях, то есть ты понимаешь, что в этом матче все играет против тебя. Соперник, разного рода отскоки, удары по воротам и так далее, и так далее, и так далее. Что же касается самого геймплея непосредственно, я буду говорить как игрок на PlayStation 5, возможно на других платформах ситуация несколько иначе обстоит, но на PlayStation 5 все очень даже неплохо, потому что после обновления картинка стала более плавной, неожиданно, и это на самом деле заметно даже в онлайн-матчах, то есть если у вас нет проблем с соединением, не лагает у вас, не лагает у соперника, нет фризов, нет задержек, в принципе заметно, что картинка стала более плавнее. Сам же геймплей хорош временами, то есть опять же, если не происходит никакого гандикапа или баланс не прыгает от игрока к игроку, то катается в принципе неплохо. Получается катать стенки, проводить какие-то комбинации, бить из-за штрафной и сбивать неплохие красивые дальние удары. Но если все это идет по одному месту, то заметно, как опять происходят какие-то непонятные отскоки, опять залетает что-то невнятно, или же наоборот, сколько ни бей поворотом, ты ничего не забиваешь. И в такие моменты самое главное не пропустить от соперника, потому что если он забьет один, он тут же отыграет и следующий. Это 100%. Поэтому последнее обновление игрового процесса я бы охарактеризовал следующим образом. То есть в глобальном смысле ничего не изменилось, но и хуже не сделало. Из обновления к обновлению мы постоянно читаем в комментариях, что опять все угробили, опять болото, но, ребята, это происходит с каждым оперативным обновлением, и глобальное изменение игрового процесса на это не сильно влияет. Поэтому я бы сказал, что в глобальном смысле ничего не изменилось. Геймплей как был играбельным, так играбельным и остается. Все зависит от гандикапа и предпочтения игры в том или ином матче. Возможно, всеми этими изменениями, которые Konami расписали в своем пресс-релизе, они попытались уменьшить количество вот таких вот неочевидных и невнятных моментов, но все-таки время от времени они происходят. Может быть, они не настолько наглые, как раньше, но все еще не пропали из игры. Какие же выводы мы можем из всего этого сделать? Геймплей все так же хорош в рамках eFootball, но его все еще штормит от оперативного обновления к оперативному обновлению. Сегодня он хороший, завтра он опять болотистый и как и всегда. Ну и самое главное, не стоит играть в eFootball в первый день обновления. Лучше подождать денек или два, или же вовсе 3. И только после этого заходить в игру и полноценно в нее играть в дивизионы, проходить ивенты и так далее. Ну а что думаете насчет геймплея вы, дорогие друзья? Обязательно дайте знать в комментариях, как вам игровой процесс после последнего обновления, изменилось ли что-нибудь в глобальном смысле,
потому что, опять же, для меня не особо что-то изменилось, может, изменилось для вас, и вы с радостью поправите меня в комментариях. Если же вы еще не поддержали этот ролик лайком, то не забудьте это сделать, подписывайтесь на наши соцсети, ссылки на которые присутствуют в описании и в закрепленном комментарии, ну и про этот канал тоже не забывайте, подписывайтесь и прожимайте колокольчик. У меня же на этом все, я всех благодарю за просмотр, желаю вам всем удачной и приятной игры, и до скорых встреч!